Гудит Нагорный Карабах, вновь обострение конфликта. Ожесточенные бои, без жертв, увы, не обошлось. А Бог, все знают, Он един, и, может быть, спасет молитва, кровопролитие прервав, рассеяв ненависть и злость. Рыдает безутешно мать, хоронят мужа или брата, растет количество сирот и пахнет в воздухе войной. Потухший заливает взгляд кровь соком спелого граната. Мечты, надежды, чью-то жизнь, все отправляя в мир иной. А небо застит едкий дым, и передернуты затворы. Живое гибнет на земле, сгорая в адовом огне. Остановитесь! С высоты на вас седые смотрят горы, и абрикосы лепестки смешались с пеплом на броне. Апрельский день согрет теплом, звеня ручьи сбегают в реки, но замирает Мордокерт от оружейных канонад. В минуты эти детвора мечтает войн не знать вовеки, чтоб созидательным трудом был занят мирным днем солдат. За замечательное стихотворение выражаю благодарность его автору Татьяне Баган. Читал Акатьев Михаил.